Борода поехал на доджи. Сейчас развал будет делать. Я тебе контакт сказал. А я купил детям электричку. Вот это поворот, да? Про бренд и декували принципово не скажем, да? Не, никто не, пока не платит, я не а развал. А как тебе первый эксперимент такой? Да нормально, я катался на электричках, но я катался еще на том этапе, когда они были максимально неинтересны. Вся история была, это тупо в акселераторе нажал. Вау. Все, вся история. Тут в тебе, насколько я помню, мотив предбаня был абсолютно есть. Просто устал обслуживать технику, которая мне эмоций не дарит никаких. Тут Всякие туда. мультиваны там и так далее. Неважно, все, пришло время, когда можно переходить. Оно на самом деле рабочий инструмент. Оно, то есть, опять же, с точки зрения практичности экономии. Я говорил и буду говорить, что в моем мире, в моей системе координат, Электромобили это продукт эволюции сотового телефона. Ему ну, просто прикрутили колеса. Но оно сегодня удобно. Но ну, реально, этот телефон день закончился. Приехал домой его в розетку раз. Сюда. Все, с утра новый. Та же история. Пацаны откатали целый день. Детей привезли его в гараже, в розетку вставил. Я смотрю на это, ну, куда катится мир. Понятно? С точки зрения экономии, я даже не про зарядку. Даже если зарядка будет стоить заправки топливом, я забыл, что такое. Колодка ТО. Колодки ТО, масло, смотреть километраж, какой-то, ну... Переживать за коробочку. Весь прикол, реально, они приезжают, я там захожу на задний двор, смотрю, друзья, телефон. Дуже шкода ремонтувати неулюбленную машину. И у меня как бы техника не ломалась, ну, я старался покупать технику, в которую я верю. Они не ломучие, эти мультики ходят вечно, но работу электричка выполняет тоже, только совсем другие расходники.